Всем привет, и вы на канале Best Friends. Сейчас мы на море. Да, вместе с вами вы будете следить за мной, Миланой. Мы только что были на море, классная водичка, только куча медуз, и меня ужалило. Да. Вот у меня такой топик. Там слушать музыку, такой у нас домик. Тут две кровати. Я сейчас на одной стою. И вот. Короче, такая комнатка. Вам, конечно, видно, потому что я все снимаю на селфи. Вот так. Душ, туалет, это все на улице. Тра-та-та-та-та-та. Показать вам через окно. Через сетку. Птички поют. Классно на море. Я он. Ой. Уже. Эту хрень поставила. Я уже, как видите, красная. Да, я загорела. Эти медузы так больно. Нет, это терпимо. Оно очень просто больно печет. Да. Сейчас пойдемте со мной. Я жую маленький кусочек. Шоколадку, потому что мы сейчас будем кушать. Я маленький. Милана ходит, музыку слушает. В моих наушниках Bluetooth, да, они Bluetooth. Но сейчас Милана на сим-карте маленькой, вот этой черненькой. Видите? Здесь Милана сидит. Идите сюда. Я сейчас, кстати, на уличке за столиком, за которым мы будем кушать. Пошлите со мной. Сейчас я с вами прокачусь на маленькой горке. Детской. Это будет круто, я так думаю. Вот эта горка сейчас. Пластмасс. Я, честно, боюсь. На ногах! Катайся на ногах, чтобы они скоскали. Так, отодвинься. Ужас. Короче, так. Мы качаем. Да, качаемся. Ой. Смеялась на вот такой. Качельки. Неудобно, конечно, без спинки. Еще и телефон держит. Короче, ребят, ждите новых видео. Всем пока. Пока-пока.